Китайцы за нас. Вы, наверное, уже знаете, что в Пекине Путина огорошили тем, что нарисовали прямо над его головой флаг Украины. На параде в Китае Путина удивили флагом Украины. Вот, видите, это флаг Украины. Как сообщалось ранее, альпинисты подняли флаг Украины на Монблане. Апостроф. Небо над Путиным в Китае раскрасили в цвета флага Украины. Флаг Украины. Вот китайцы потроллили Путина. Главред. Китайский сюрприз. В Пекине Путину показали небо в цветах Украины. Вот это цвета Украины. Нежданчик для Путина. Флаг Украины. Я грешным делом думал, что в флаге Украины два цвета. Об этом написал советник министра Василий Будик на своей стене в Фейсбуке. Явно, что он прикололся. Но, Василий, в этой стране так прикалываться нельзя, потому что новости понесли вполне серьезно. Кстати, китайцы давно нас поддерживают. Как японцы поддерживают. В общем, все за нас.